21 липня 2025 року в Свято-Миколаївському Лебединському жіночому монастирі урочисто відзначили день перенесення святих мощей преподобно сповідника Абакума. Ваше Высокопресвященство, здоровье Владыка Лука! Мы рады в этот день празднования Казанской Божьей Матери и нашего преподобного Вакума встречать вас в нашей обители. Желаем, чтобы Господь укрепил вас в добром здравии, твердо стоять в хранении чистоты православия. Божественну літургію в обителі очолили три архіпастері: митрополит Запорізький і Мелітопольський вука, митрополит Черкаський Канівський Феодосій, а також вікарій Черкаської єпархії, єпископ Корсун Човченківський Антоній. Архієреєм співслужили численні клірики Черкаської єпархії та гості у священному сані. На богослужінні молилися настоятель Лебединського монастиря Єгуменія Нікола з сестрами. Настоятелька Стеблівського монастиря Ігуменія Манефа, а також численні паломники та гості, які прибули на свято до обителів. літургії була піднесена сугуба молитва за церкву, яка нині потерпає відгонінь на малому вході. Заревне служіння Святій православній церкви, ряд духовенства єпархії були удостоєні богослужбових нагород. После читания Святого Евангелия Митрополит Лукас вернулся до Вериан зі словом повчальної архипастырьської проповеди. Дорогие мои, как бы хотелось, чтобы в сегодняшний день, по молитвам Отца Авакума, каждый из нас, не боясь ничего, не робща, а уповая на милость Божию, взял свой крест и нес да, через Голгофу. Но что нас ждет на Голгофе? Позор смерть, а за Голгофой воскресение, радость. Так что потерпим немножко этой земной жизни, чтобы в жизни вечной радоваться с Богом. М? Дорогие мои, пусть Божья благодать и Божья радость никого из вас не оставляет на этом пути спасения. Аминь. После литургии был урочистый, многолюдный христский ход, з мощами преподобного сповідника Абакума територією обитавів. вас, Господи, дорогие владыки, отцы сослужители, Матушка Игу, меня Святой сестрами святой, Матушка Игу, меня гостя, братья и сестры, паки и паки, поздравляю вас с праздником, с днем памяти преподобного исповедника, отца нашего Авакума. Мне бы хотелось пожелать всем вам, дорогие мои, чтобы, когда нам тяжело, когда нам грустно, когда печали нас обуревают, вспомните отца Авакума. мысленно, Обратитесь к Нему, батюшка, помоги. Ты терпел, помоги и мне терпеть. Помоги перенести все эти невзгоды и нестроения. Ради чего? Ради спасения своей бесценной, бессмертной души. Поэтому, дорогие владыки, я еще раз прошу за свои многословия, прощения, у вас, отцы, кого-то видел, это жалуются, ведь я приехал не в свои пахнет, еще тут командуют, рассказывают. Слава Богу, за все, но мое дело. А зачем я это говорю? Чтобы священнику указать, что он не прав или что его унизит. Вы простите, врач, когда видит болезнь, он имеет право пройти мимо больного? Не имеет. И когда человек неправильно поступает, что должен сделать? Подсказать, разумить его. Потому что он дальше так и будет делать. А Ему надо помочь. И вот, дорогие мои, с праздником прошу прощения, но от избытка сердца благоволен слава. Пусть Божья Мать по молитвам Отца нашего Алма никого из нас не оставляет и управляет вере. Простите Спасибо. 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 Дорогой Владыка Лука, позвольте и от всей паства Черкасской партии, не только вот паломников и прихожан этого святого монастыря, это приветство, которое здесь собралось, но от всей паства Черкасской партии поблагодарить вас за ваш приезд в наши пределы. Ваш визит для нас особенно ценен, и особенно ценны для нас ваши слова проповеди, поскольку вы находитесь в одной из самых горячих точек сейчас, где православие испытывается на прочность. Это не так, как мы, где нас тут немножечко просто давят, гонят, а у вас там, прямо как у преподобного исповедника Вакума, и линия фронта, и партию разделила, и война настоящая идет, и еще давление на церковь. Все вместе. Вот такие горнила таких испытаний, огненных испытаний, рождает настоящая золото духовная. Поэтому нам особенно ценно и ваше слово, и ваше присутствие здесь, и ваша горячая молитва у нас, на Черкасской пасты. И сердечно благодарим вас за ваш приезд. Многое благодарю вам. Приезд.